Конечно, я счастлив. Наконец-то за пять лет чемпионства в Киеве. Я поздравляю прежде всего наших болельщиков, которые неистово поддерживали нашу команду на протяжении всего сезона. Собиралось по 60 чем-то тысяч зрителей на матчах Лиги Европы, в чемпионате э, Украины на ключевых матчах, шахтерам. Сегодня с Днепром было 50 тысяч. Меньше, пожалуй, 20-25 тысяч не было ни на одном из матчей, где мы играли, э, если мы были хозяевами, мы играли в Киеве. Поэтому я очень благодарен. Болельщикам это победу надо разделить 50 на 50 команда и болельщики. Поэтому всех чемпионов с золотыми медалями. На этом останавливаться не будем. Сезон продолжается. Будем стараться положить золотые медали в кубок. Отмечать всю команду. Команда боролась с первой до последней минуты. Еще раз хочу сказать, они понимали, что чемпионство они в этом сезоне уже не упустят. Но они хотели именно жирную точку поставить э, именно в сегодняшнем матче. По такой, поэтому была нервозность. Поэтому Вида забил, не имеет значения, кто забил. Вида молодец, он в ответственных самых матчах всегда забивает. Он и Шахтера забил, и в прошлом году на Кубок два мяча забил. Он боец. И такие ребята у нас все в команде, чтобы вы понимали. Сегодня собрались ребята в команде, которые хотят радовать болельщиками своими победами.